Дергать за веревочку и ноутбуки изучать. Что за хуйня? Ёп. Пиздец. Андрей Кудряшов сейчас с нами на связи. Андрей, приветствую, как обстановка? Добрый день, на 8 минуты продолжается тренировка сегодняшней сборной России перед завтрашним четвертьфинальным поединком со сборной Франции. В ней Ебать! Да, нахуй! Ебать! Можно упростить задачу, ну, так сказать... Засняли, кстати. А? Засняли, кстати. Жарко, да? Хорошо? Посмотрите, Херау. Итак, внимание, ребята, первая карточка, первое слово.